дребезжание суппортов Mazda 3. Основная проблема заключается здесь в том, что при замене колодок не распускают пружинки на колодках. Вот внутренняя колодка начинает вот так вот дребезжать. Вот колодки новые. И вот здесь вот так вот дребезжат. Внешне стоит нормально, вот внутренне стучит. Делать все это очень просто. Сейчас снимем суппорт, разожмем пассатижами пружинки чуть пошире, и все, проблема решена.